Всем общий привет. Один момент разберем. Полочки из керамогранита, да? Кто-то мне тут написал, то, что желательно сделать бортик для того, чтобы мыльницы, которые будут стоять здесь, или шампуни, не упали. Но смотрите, если мы здесь сделаем бортик, вода, которая будет попадать сюда, она, получается, сюда вылиться не сможет, так как здесь вот бортик. И вытирать это постоянно вот этой тряпочкой будет неудобно. А когда нету бортиков, установили здесь, значит, шампуни, мыльницы, что там у вас еще, мыло. И потом, если будет необходимость, просто вот так вот раз с тряпочкой или рукой протерли, и все, ничего вам не мешает. Поэтому вот так лучше оставляйте. Протереть вы всегда сможете, а лишний бортик — это лишняя преграда для водички. Вот две полочки установил вчера, все, видите, отлично все стоит, никому не мешает. Взяли, поставили лайк. Ну и подписались. Всем добра.